Привет, друзья! Александр Женниковый, школа долголетия. Рады встрече с вами. Сегодня отличный рецепт от бронхита, от кашля. Ингредиенты: 250 мл молока, 1 столовая ложка сливочного масла, 1 столовая ложка меда, 1/4 чайной ложки пищевой соды и яичный желток. Как делать? Вскипятить молоко, пусть оно остынет, разбавить в нем масло и мед, хорошо перемешать, затем добавить соду и яичный желток, хорошо перемешать, пить на ночь 5 дней. Пользуйтесь этой информацией, делитесь со своими родными и близкими, ставьте нравится под видео, подписывайтесь на наш канал для того, чтобы первому получить информацию о здоровье и долголетии. Меньше употребляйте аптечных лекарств. Всего вам доброго, друзья, будьте здоровы и живите долго.